На волю глаза свои отпусти, туда, куда жаворонок не залетал, на дно души своей опусти, там дива морские, лежбище тайны. А здесь, наглядный, словно плакат, лепишься вдоль боковой стены, этот путь не взлетит, он только горбат. И падает, падает без глубины. Одни из нас были стропилами, надежные, бессловесные бревна. Другие, хлопотливые стекла, брызгали солнцем, звенели от ветра. Этот был паутиной в углу, тот напротив хозяйской метлой. Мутным облаком пыль подымал и ведьму носил по первому слову. А я была печной трубой. Дом сгорел, а труба осталась. Да, я была, когда мной правил страх, податливее тающего воска. Но есть во мне железный стержень страж, и голос мой сильнее подголоска. И долог был, и странен был мой век, ступенчаты низины и высоты. И то, что первый опыт мне предрек, теперь, быть может, повторяет соты. Снимай руки с клавиш, заленясь, как школьница от барабанных гаммы. В запасе есть молчание у меня, и тут не узнано еще тот самый. Я поняла, откуда безнадежность, шалая, как материнский страх. Есть у нее другое имя — нежность. Да, я дрожу, ребенок на руках, и если робость я с себя не сброшу, отчаянию не погляжу в лицо, не чудится, я потеряю ношу, как с пальца соскользнувшее кольцо.